Доброго дня, друзі. За вікном справжня весна. За бортом плюс 15 градусів. Ми їдемо е, в найвітальніші е, села Донецької області, які вже деокуповані. Ми зимої в Англії, ми будматеріали. Ми е, їжу для людей, які. Нуждается, нуждается в слове, нуждается в примирении, нуждается в любви. зруйновані підприємства. Ще. Вот что Что осталось Здесь Просто Сброс Шандры Голова. Шандры Привозили цементы а, да. Привозили цемент, материалы привозили. Да. Люди по типа, чуть-чуть восстанавливаются, готовятся возвращаться в свои дома. Например, этот человек и все это, все боевые действия тут и прожил. Много возвращается, и поэтому очень много работы. Спасибо. Вам. мы будем тут. Спасибо большое за такую огромнейшую помощь в такое нелегкое время, тем более для нашего села, которое очень сильно пострадало. Спасибо вам большое. Отвернули, подозли. дуже раді, що ви завітали до нас волонтери з такою великою допомогою для нашого села. Усі наші зосередчани дуже вам вдячні за вашу підтримку та допомогу. З піду добивали от, з розбитих магазинів, доставали, розвозили по е, бомбоубіжищу. Вибравшись туди з Маріуполя, е, Бог положив на серце, щоб ми і далі їздили, займалися тим, чим займалися в Маріуполі. Везли е, Гуманитарную помощь людям, которые нуждаются в этом. Что... Дьявол хочет, чтобы вы э, начали роптать на Бога и задавать ему вопрос, за что? Нам это испытание. Но это сделал не Бог. Не... Все эти разрушения это не Бог. Это сделал дьявол. Это сделал дьявол, который пришел погубить, украсть, э, разрушить наши семьи, разрушить нашу веру в Бога. Только раздали, сразу полетели. we'll